У тебя же вообще нет опыта. Нет. Ты чувак, который вечно поддакивает. Брэд готов роботус на первый борт. Я? Ты теперь, главное, отлично справишься. Ты же не какой-то дерганый гений, не выдерживающий давления. Ты Брэд. Вдоль пустых аллей, по бульвару сломанных надежд, пока мир во сне, я смогу пройти этот рубеж. Как одинокий пилигрим. Слушай, я знаю, ты любишь свою работу, но твое рвение пугает людей. Иду один, иду. Когда тебя в последний раз обнимали? В последний раз меня обнимали? Ого, я даже не вспомню. Очень странно, да? Иду я по прямой, в вечной схватке, но с самим собой. На краю земли, в пустоте, иду лишь я один. Ты разберешься, как всегда. Он такой же жалкий, как и был в колледже. Дети чемпионы. Но не Брэд. Мастер Брэд, ваши родители звонили. Они проведут на Барбадосе еще неделю. Но у меня завтра день рождения. Конечно. Иду один, иду, моя тень, верный спутник этих странствий. А сердце бьется, хоть уже погасло. Волнуют эти типы. Они бросили тебя в вентиляционную шахту к крысам. Да, но разве друзья так не делают? Нет, друзья подвозят друг друга и дают полезные советы.